spend December with you, baby, and help you celebrate a world in white. I can't wait until the day we're married, though we've got many mountains left to climb. And if you would take my hand, I'd be a better man than I've ever been before. Making angels in the snow and down on one knee promises on your front porch. I wanna spend a summer with you, baby, and catch a world of waves by surprise, with windows down and dreams anticipating, like unborn children waiting to arrive. And if you would lean in close, then we'd go up and down the coast and live the first week of our lives, blankets of trust upon our. Уважаемые молодожены, уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на церемонии бракосочетания. Уважаемые Валерий Валерьевич и Надежда Геннадьевна, с любовью и трепетом вы вошли в этот зал, чтобы соединить свои судьбы, стать мужем и женой, самыми родными и близкими друг для друга. Впереди у вас совместная жизнь, и какой она будет? Красивой и светлой, достойной и радостной, зависит от вас, от вашего умения всегда понять, простить и прийти на помощь к любимому человеку. Наступает торжественный и ответственный момент вашей жизни. Перед регистрацией брака прошу ответить, является ли ваше желание стать супругами свободным, взаимным и искренним. Приглашаю вас поставить подписи в записи акта о заключении брака. Уважаемые Валерий Валерьевич и Надежда Геннадьевна, сегодня, 8 сентября 2017 года, в отделе ЗАГС города Армавира ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Вручаю вам государственный документ, свидетельство о заключении брака. Поздравьте друг друга. Уважаемые молодожены, обручальные кольца – символ любви и верности. Знак вашей взаимной любви, прошу вас обменяться обручальными кольцами.
рождения вашей семьи. Жить в мире, любви и согласия. Благословляем вас. Подносим вам каравай, как символ семейного благополучия. По кусочку отломите. Соль окуните. Посемейте. Молодец. Семейте. Дочка, да. Из другого стики. Дорогие дети, желаю вам здоровья, благополучия, всего на самое лучшее. Чтобы не забывали родители, были умными, трудолюбивыми, всегда друг другу помогали. Только вместе, все вместе создадите. И семью, и дом, все у вас будет. Чтоб не были лебедь, рак и щук. Только вдвоем. Это в церкви говорили, Господь Бог. Счастья, здоровья. Здоровья. Сколько друзей пришло поздравить вас. Очень приятно. Молодые, красивые. Еще раз говорю, рука об руку. Дружно вместе. Взялись, все будет. И дом, и семья крепкая, и все вы добьете. Вы молодцы. Мы гордимся вам. Семейное благополучие, любви, долгих лет жизни вам. Будьте счастливы. Жизни. Сегодня вы стали семьей. Мы знаем, что вы очень долго готовились к этому дню, но мы подготовили для вас небольшой сюрприз. Вы готовы его увидеть? И поехали! Отличный.
Дорогие гости очень волновались, переживали тоже, но я думаю, что вы по достоинству оцените сегодняшний день. Но, конечно же, теперь давайте так, чтобы наши молодожены поблагодарили вас, ручку вперед. И наши молодожены как следует дадут вам по пятёре настоящие перед тем, как займут свадебное место. Поэтому, друзья, получайте свою петулю, садитесь на место, а наши молодожены занимают свое праздничное место. Дорогие Надежда и Валерий, у вас сегодня день особый. Один из самых важных дней. Сегодня выбрали вы оба единый путь из 100 путей. Пусть каждый день, прожитый рядом, для вас сияет бирюзой, тогда и золота не надо. И камень кажется звездой. Живи ты дружно лет на 200. Чтоб доброй завистью друзей была любовь, какой не сыщешь. От года к году все сильней. Поднимаем и опустошаем бокалы до дна за нашу молодую прекрасную пару. Ты в каплях ночного дождя, и в памяти каждого дня хочу встречать с тобой рассветы наши. Как же я жил без тебя. Уже прямо сейчас позвать в центр зала самых близких, самых родных людей наших молодоженов. Это прекрасных родителей. Давайте мы их поддержим. Итак, дорогие родители, выйдите, пожалуйста, к нам в центр зала. Это мама Наталья, папа Валерий, а также мама Алла и папа Геннадий. Выйдите к нам, пожалуйста, сюда, друзья. Громче аплодисменты. Дорогие родители, посмотрите, пожалуйста, на своих самых красивых, самых прекрасных детей. А помните, как когда-то был маленький мальчик, которого совсем-совсем недавно выносили на ручках, вроде бы из роддома. А помните, как когда-то были первые шаги, первые слова. И вот уже пошел в школу. А потом после школы была учеба. И вот он уже стоит, такой взрослый, такой прекрасный, статный мужчина, который готов вести в долгую семейную жизнь свою суженую. А вот рядышком стоит такая очаровательная, такая прекрасная девочка, которая стала сегодня женой. Когда-то маленькая девочка мечтала стать невестой. И вот она уже стоит в таком красивом, очаровательном белом платье, словно облачко фата. Самое главное, что рядом с ней стоит достойный мужчина. Дорогие родители, все это заслуга вам. Спасибо вам огромное за таких прекрасных, очаровательных детей. Дорогие молодожены, я не могу, конечно же, не позвать вас сюда, к нам в центр зала. Друзья, давайте поаплодируем, пока наши молодожены выходят. Дорогие Валерий и Надежда, дело в том, что по кубанским обычаям у нас на Кубани принято кланяться родителям в день свадьбы. И говорит спасибо. В первый раз за то, что они вас взрастили. Давайте поклонимся им, друзья, аплодисменты! Второй раз за то, что они вас вырастили. Ну и третий раз за то, что они просто у вас есть, и за то, что они подарили всю ту любовь, которая хранится в их сердцах. Аплодисменты дружные! Ну а теперь подойдите, обнимите, поцелуйте своих самых лучших, самых замечательных родителей. Скажите им огромное спасибо за то, что они вам подарили любовь, ласку, теплоту, за то, что они всегда рядом с вами. За самых лучших, за самых прекрасных родителей на свете, за родителей Надежды и Валерия. Если это мужчины, друзья, давайте привстанем и поднимем бокалы за наших прекрасных родителей. Родители, ура, дружные! Ура! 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 За самых близких и родных поднимем этот тост за них, чтоб жили долго с нами и горя, чтоб не знали за вас, родители мои. Посмотрите, пожалуйста, молодожены, на своих молодых, красивых бабушек и замечательного дедушки. Давайте им поаплодируем дружно-дружно.
Дорогие самые лучшие бабулечки и замечательные дедулечки, мы вам желаем огромного здоровья, долголетия, всего самого-самого наилучшего. Ваша тоже мечта сбылась. Посмотрите на ваших красивых внуков. Они сидят счастливые, улыбаются. Самое главное, что они сегодня нашли друг друга, и они счастливы. Я думаю, что ваши слезы радости сегодня просто переполняют вас, потому что вы, наверное, счастливы больше, чем даже, наверное, родители. Дорогие бабушки, дедушка, мы поднимаем этот бокал за вас. Всего вам самого-самого наилучшего. Наши молодожены очень любят вас. Друзья, давайте поднимем бокал за самых лучших, за самых красивых бабушек и за самого лучшего дедушку. Ура, дружная! Спасибо вам огромное. Присаживайтесь, пожалуйста. Алексей, дружок, наши аплодисменты. Итак, очаровательная свидетельница. А как зовут вас? Рита. Риточка, давайте ей тоже поаплодируем. Давайте вы станете вместе. Дружок, скажи, пожалуйста, ты вообще впервой, дружок, или нет? Нет, ну, лучше сказать, наверное, да. Лучше сказать, наверное, да. Но, честно, я не кусаюсь. Совсем страшно не будет. Давайте им поаплодируем и поддержим наших прекрасных свидетелей. Дорогие свидетели, вот такой вам вопрос. Скажите, пожалуйста, перед тем, как мы начнем дарение нашим молодоженам, скажите, самый-самый дорогой подарок, ну, кроме денег, наверное, что является? Здоровье, любовь. Здоровье, любовь, хорошо. А если подумать еще, самый-самый дорогой подарок для наших молодоженов, который, в принципе, даже сделать могут дети, что является? Улыбка. Улыбка хорошо, но нет. Подарок сделанный еще, говорят, своими руками. Аплодисменты, бинго, мы угадали. Итак, мы желаем любви. Вот. А громче аплодисменты. Денег. Вот, хорошо. Детей. Да, дружка, это впервые, честно. Не судите строго. Отлично. Отлично, счастье. Счастье, вот, отлично. А теперь еще любви. А теперь поцелуй воздушный. Им спасибо огромное. Сколько, что они вам выбрали. А аплодисменты нашим дружкам. Страшно? Не страшно. Я с радостью передаю микрофон жениху и невесте. Мы сейчас все дружно услышим, настолько сильно они друг друга любят. Настолько сильно я тебя люблю, Надюшка, что все небо, все звезды, все планеты, весь космос, всю Вселенную готов отдать тебе, если только это было мое. Я очень тебя сильно люблю и очень счастлив, что ты появилась в моей жизни. И надеюсь и знаю, что так будет, что мы с тобой до самой старости, до последних дней будем вместе. Я очень тебя сильно люблю. Я тебя тоже очень сильно люблю. Каждая минута, проведенная с тобой, это счастье. А я безумно счастлива с тобой. Наверное, не передать словами, как я люблю тебя, потому что это очень-очень безумно. Наша молодожена Горько! Сваточки, дорогие сваточки, выходите, пожалуйста, к нам в центр зала. Наступил ваш звездный час. Аплодисменты, дружные сваточки, выходите к нам. Друзья, приготовьте свои аплодисменты, потому что мы представляем самого красивого, самого мудрого, самого смышленного и улыбчивого свата, и зовут вас Олег. Аплодисменты, дружные. Итак, переходим к самому стеснительному,
самому улыбчивому и скромному свату. И зовут вас? Валерий. Валерий? Валерий, аплодисменты дружные! Итак, переходим к очаровательным свахам. Итак, самое очаровательное, самое красивое, скромное, я бы даже сказала, сексуальное сваха. Зовут вас? Валентина. Валентина, аплодисменты! Итак, не менее очаровательная, не менее привлекательная сваха. Зовут вас? Наталья. Наталья, аплодисменты! Стоп, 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 стоп. Жила, стоп. Итак, дорогие сваты, перед тем, как, в принципе, вручить вам бутылочки водки, сундучок, в который будут класться подарочки, шишечки, которые у нас есть, вы, конечно же, должны пройти тест-драйв. Скажите, пожалуйста, давно ли вы были на дискотеке? 20 лет назад. Ого, аплодисменты дружные! Я так думаю, что вы помните, как там нужно зажигать, правильно? Конечно. Правильно, хорошо. Итак, скажите, а вы давно были на дискотеке? Буду 24 назад, получается. 24, вот так. У нас свахи со стажем, понятно, да? Итак, я думаю, что было круто на дискотеке, правильно? Да. Да? Я думаю, что сваха еще до сих пор под впечатлением остается. Итак, друзья, супер-мастер-класс. Как нужно веселиться сегодня на нашей свадьбе. Итак, дорогие свахи, покажите все, на что вы способны, под музыку. А мы вам поаплодируем, друзья, аплодисменты дружные. Свахи, уже начинаем. Немножко разогрев. Друзья, не жалейте аплодисментов. Свахи сейчас будут жечь. А теперь поехали, друзья, аплодисменты выше, громче. Еще, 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 зажигайте, свахи. Громче, скудные аплодисменты, звонки стараются. Молодец, Лака, покажи, как нужно веселиться сегодня на свадьбе. Аплодисменты дружные! Сейчас от наших сватов, а супер стеснительного и раскованного, будет супер мастер-класс, как нужно сегодня веселиться на свадьбе. Мужчины, этот мастер-класс для вас. Итак, как наши сваты зажигают, так, в принципе, вы должны будете сегодня зажигать на этой свадьбе. Итак, сваты, вы готовы? Ну-ну-ну-ну-ну! Еще! Еще, еще, еще! Аплодисменты дружные! А сюда, в центр нашего зала, мы приглашаем очаровательных родителей нашей молодой пары. Итак, под аплодисменты гостей мы приветствуем маму Наталью, папу Валерия, маму Аллу и папу Геннадия. Выходите к нам, пожалуйста, для поздравления ваших деток. Итак, конечно же, мы начинаем поздравления с родителей нашего очаровательного жениха. Дорогие дети, я хочу пожелать вам, чтобы у вас была долгая, счастливая семейная жизнь. Храните, берегите свою любовь. Дорогие дети, от всей души поздравляю вам. Желаю, конечно, крепкого здоровья, чтобы всю жизнь шли рука об руку. Трудолюбие, это в первую очередь. Уважение ко всем, к старшим, к младшим, чтобы уважали, и вы будете уважаемы. Чтобы были не лебедь, рак и щука, как я говорил, только вдвоем, рука об руку, все будет. И дом, и счастье, и дети, все. Только вместе, и вдвоем, и вперед. С трудолюбием. Горько, горько нашей молодой семье, горько. Надеты кольца золотые, стоит в свидетельстве печать. Ну что, супруги молодые, нам бы этот день вам пожелать. Что в доме музыка звучала, чтоб скучно не было вдвоем. Живите дружно, интересно, чтоб счастье было полон дом. Любовь берегите, доверчиво, зорко. И только на свадьбе пусть будет вам горько. В
Ну а что пожелать вам, молодые? Счастья? А что еще? Все будет. Это по рюмочке горькое? Дружно, горько! Спасибо огромное, дорогие родители. Присаживайтесь, пожалуйста. Аплодисменты нашей папулечке. Итак, вам слово. Внучек и внучечка, поздравляю вас. Желаю вам счастья, счастья, всего-всего хорошего. Не забывайте о нас и родителей тех и тех. Горько, горько подсказывает сваха, горько. Спасибо огромное. Еще бабулечка. Валера и Надя, поздравляю вас с юбилеем свадьбы. Желаю вам здоровья и счастья. Всего спасибо. Аплодисменты. Горько нашим молодым. Горько. Спасибо огромное. Итак, дедулечка, держите вам. Вот и внучок, и внучечка. Я поздравляю вас с таким праздником, замечательным. И желаю вам больших-больших здоровья, счастья. Вот. Ну, конечно, не забывать своих родителей и нас. Желаю успехов и житья. Спасибо огромное. Ну, что хочется пожелать этому брату в этот день? Конечно, только всего самого лучшего. Валера, Надь, желаем вам счастья, искренней любви надолго. Очень люблю вас. Любимый брат и сестра, я вас поздравляю с этим замечательным днем. Желаю вам самое главное – любви. Сохраните эту нежность, трепет, то, как вы смотрите друг на друга сегодня. Всего вам самого-самого хорошего. Мы вас очень любим. Поздравляем. Горько. Ну, наш брат еще не выпил рюмочку, поэтому мы проверим, горько или сладкое. Не понял. Горько. Горько, горько еще раз, горько. Спасибо огромное. Надежда, Валерий, желаем вам счастья, взаимопонимания, чтобы вы в жизни вместе все время как бы сплоченность у вас была. Ну и в дальнейшем, чтобы бабушку порадовали, тетю, дядю. Горько! Желаем счастья вам, здоровья, любви. Цените, берегите и будьте счастливы. Это вам. Горько! Это мы вам дарим на начало вашего свадебного путешествия. На все остальное вы заработаете, купите сами. Дорогие Валера и Надя, от всей души поздравляем вас с бракосочетанием. Желаем счастья, здоровья, любви, взаимопонимания. Всего-всего доброго. Мы желаем тебе, вам всего самого хорошего. Это, не забывайте нас. Счастье самого-самого большое. Мы вас очень любим. Я не знаю, всего-всего. Я не знаю даже, что пожелать. Мы тебя очень-очень, Наденька, тебя тоже поздравляем с таким замечательным супругом. У него недостатков нет. Таких, я не знаю. Смех в доме, чтобы всегда, не знаю, всего-всего, самого большого счастья вам желаю. Аплодисменты дружные, слезы радости от наших гостей. Спасибо вам огромное за такие теплые и трогательные пожелания. Спасибо, дорогие гости. Валера, Надя, поздравляем вас с днем, желаем всего хорошего, счастья, здоровья и крепкой любви. Валера, Надя, поздравляем вас с самым лучшим днем в вашей жизни. Желаем вам счастья, здоровья. Не забывайте родителей.
Не забывайте родственников. Счастья вам еще раз и в жизни. Хватит. Валера, Надя, мы поздравляем вас с этим счастливым и трудным днем. С момента моей свадьбы, например, уже прошло 32 года, и я до сих пор помню, как это трудно быть невестой и женихом. Поэтому пусть эти трудности будут последними в вашей жизни. А вообще, любите друг друга, жалейте друг друга. Пусть в вашей жизни семья будет самым главным. Я добавлю, сегодня к вам пришел самый лучший день. Пусть он всю вашу жизнь, к вам этот лучший день приходит. Будьте счастливы. Ну, я хочу пожелать счастья, это самое главное. Ну, чтобы были вместе оба, как плечом всю жизнь. Ну, всего самого хорошего. Я знаю, что все будет хорошо, это 100%. Всего самого наилучшего. Горько. Валерочка, Надюша, ну ты, наверное, надежда, ты должна всегда эту надежду нести в семью, везде быть оплотом. Валерочка, ну а ты самый лучший. Ты это знаешь, и ты доказывал это не раз, и я знаю, что на протяжении многих лет это будет... Ты надежная опора, ты надежный тыл, ты надежная спина. Я точно знаю, ты мужчина. Валера и Надя, поздравляю вас, всего вам самого хорошего. Я вас очень люблю. В гости всегда вас зову, приезжайте, буду очень рад. Горько! На ползунки вам живите, дружно понимайте друг друга. Аплодисменты нашему скромному свату. Надя, Валера, ну много уже было сказано в этот вечер. Я скажу просто, только вперед, только до конца. Вы к этому пришли, мы к этому стремимся. На вашем примере мы будем строить также свою жизнь. Я желаю вам всего хорошего, счастья. Будьте всегда вместе. Поздравляю. Обними, пожалуйста, ту самую любимую женщину, которая подарила тебе жизнь. А теперь обними ту девушку, которую ты будешь любить отныне и которая подарит тебе детей. А теперь обними их обеих. Валера, сделай так, чтобы между тобой и твоими любимыми женщинами никогда не было разногласий. Продумай все наперед. Все зависит от тебя. Счастья вам большого. Валера, Надя, ну, я присоединяюсь к поздравлениям супруги. Мы очень рады за вас. Всех благ вам, семейного счастья. Мы вас любим. Горько! Желаем вам семейного достатка, прекрасных новостей и добрых дней. Пусть в вашей жизни все вершится гладко, а рядом будет множество друзей. Желаем бесконечного уюта, совместных романтичных вечеров. Пусть солнце озаряет ваше утро. Пусть вечной будет чистая любовь. Горько. Валера и Надя, вот и пришел ваш день вас благословить. Вы в новую жизнь идете жить. И будет Валера с Надей к родителям только в гости приходить. Желаем вам построить светлый дом, чтоб детский крик проснулся в нем. Желаем паре молодой дожить до свадьбы золотой. Горько! Валера, Надежда, мы вас поздравляем, семейного благополучия и взаимопонимания. Любите друг друга. Всего самого хорошего. Союза не снищется краще, а дом ваш всегда будет полною чаще. Счастливых вам светлых и радостных лет, и пусть процветает семейный бюджет. Ура, аплодисменты! Спасибо огромное, берите рюмочку. Горько, 3-4, горько! Горько! Отлично, спасибо вам огромное. Крепко, никогда не болели. Были счастливы и жили у пары долго-предолго лет. Горько. Ну давай. Иди выпей. Горько. Горько, Валера, горько, я вам даже горько. Валера, работай.
мы поздравляем молодых и желаем счастья. Пусть минуют в жизни вас всякие ненастья. Пусть медовой рекой жизнь у вас струится, и как месяц молодой сын у вас родится. Дочку вам, как маков цвет, в утешение маме. Ну а сколько будет всех, вы решайте сами. А мы дарим на памперсы. Горько! Горько! У нас есть огромная традиция какая-то в семье, а какая именно, сейчас вы узнаете. Давайте поаплодируем, бабуля подготовилась. Дамы и господа, мы встречаемся с вами уже второй раз. И я хотела бы сказать, что у нас есть такая традиция. Вот у нас был прапрадед жениха, купец первой гильдии. Я его тоже внучка. И я решила поторговаться. Что он купит? Купит ли своей молодой жене для хозяйства, или, как сказать, для кухни. Валера, прошу, идем поторгуемся. Сколько денег ты предложишь, неважно. Самое главное, что ты это заберешь однозначно. Но в любом случае, давай поторгуемся. Цену давайте предлагать. Какая цена изначальная? Он увидел? Увидел, посмотрел. 5 рублей плати. 5 рублей всего лишь. Аплодисменты дружные. Всего лишь 5 рублей. Вот вам 500. Нет, не согласны. Давайте 5. Мелочь есть у кого-нибудь, друзья? Помогите нашему жениху 5 рублей. Бумажные не принимаются. 5 рублей. У кого есть железные, друзья? Итак, аплодисменты, дружные гости. Вот такой вот набор. Вилки, ложки. Вам заплатили 5, вам мало. Хорошо. Мелочь. Бабули не достали. Открыли, понимаете, 5 рублей заплатили за то, что открыли. Итак, 10 рублей за то, что открыли. Есть? У кого-нибудь мелочь? 500 недостаточно. Есть, отлично. Хорошо, 10 рублей. Бабуль, вам достаточно или нет? Недостаточно. А, еще там что-то. Друзья, тут еще ложки и вилки наши. Аплодисменты дружные. Бабушка подготовилась. Он оправдал своего прапрадеда. Он купил для своей молодой жены. Все, хорошо, будешь хозяином. Все, Валерочка. Слушай, желаю вам счастья, удачи, любви и долгой-долгой жизни. Все, солнышко. Надежда и Валера, поздравляем от всей души вас. Желаем мир вашему дому. Друг друга, чтоб уважали, понимали с полуслова и, главное, любили. Счастья вам в любви. Горько! Дорогие наши дети, пожеланий наших не счесть. И зачем их делить на части, если все, несколько есть, помещаются в слове «счастье». Мы вам желаем счастья долгого, чтобы у каждого счастье свое. Стройте счастье, которое будет для вас близко, и берегите его. Мы вас очень любим и поздравляем. Валера, Надюша, вам самое главное любви и на жизненном пути зебру только с белыми полосками. Я много говорить не буду вам. Я пожелаю вам счастья, удачи и любви. И сладко. Валера, Надя, я хочу сказать, любовь мы нашли. Сохраните ее на всю жизнь. И у вас будет все хорошо. Взаимопонимание и взаимоуважение. И все будет хорошо. Счастья вам, любви и горько. Дорогие молодожены, желаю благополучия, счастья. Что вы себе желаете, чтобы всегда у вас все сбывалось? Чтобы вы не забывали ни взрослых, ни дедушек, ни бабушек, ни родителей. Чтобы вы прожили в этой жизни вместе, как два связанных, две руки вместе. Чтобы вы составились на одной подушке и друг друга понимали с полуслова. Счастья вам, благополучия. Горько. Дорогие Валера и Надежда, мы поздравляем вас с самый знаменательный день сегодня в вашей жизни. Запомните его как день рождения вашей семьи.
Мы желаем, чтобы ваша жизнь была долгой, крепкой и счастливой. Соединились два пути в одну судьбу, когда друг другу вы сказали «да». Храните верность и тепло любви. И как сегодня, будьте счастливы всегда. Валера, Надя, любви, терпения. И дай Бог вам соседи, такие, как вы нам являетесь во всей жизни. Счастья, здоровья, любви и много-много детей. Начинается вот ваше такое большое путешествие в жизнь. Я желаю вам пройти его очень достойно. Особенно, Валерчик, я надеюсь на тебя. Ты гордость своего папы. Я поздравляю как раз и папу с мамой. Валер, это твоя гордость. Ну, конечно, самое главное здоровье, которое даст тебе возможность заработать и денег, построить дом, вырастить там, посадить дерево, вырастить детишек. В общем, всего вам хорошего, начинающейся только для вас жизни. Давайте вперед. Ну, моя супруга присоединяется, она просто не красноречива, и она присоединяется к словам. Да, и, в общем, мы от души вас поздравляем. Поздравляем вас с таким большим праздником. Большого счастья вам, вашей прекрасной молодой семье. Желаю вам счастья. Спасибо. Дорогие наши, поздравляем вас с этим днем. Желаем счастья вам, здоровья, любви. Любитесь до конца жизни. Горько. Валер, брат. Ну, я прежде всего присоединяюсь к вышесказанным словам. Они были искренние, замечательные, красивые. От себя хотелось бы добавить, что, ну, не знаю, Валер, будь мужиком просто. Ну, то есть мужик, он... всегда мужик, да, ты мужик, я знаю, но будь всегда мужиком, не сдавай слабинки, ты если мужик, ты будешь идти твердо, уверенно, шаг за шагом, вперед, вперед, добьешься ты всего, что ты только пожелаешь, я тебе этого желаю от сердца, брат, от сердца. Поздравляю. Я вас от всей души поздравляю с этим днем, я желаю вам всю свою жизнь помнить, что любовь – это великий дар. Вот. Вы должны хранить ее, на вас это ответственность. Храните, любите друг друга. И главное, берегите друг друга. Горько! Мы вас от всех поздравляем, очень рады за вас. Пару строчек скажу. Пожелать хотим достатка, деток милых, полный дом. И друзей своих почаще, собирайте за столом. Спасибо вам, поздравляем! Я желаю, чтобы по жизни вы всегда шли вместе, чтобы вас, с вами всегда рядом была удача, чтобы все ваши мечты и планы, они сбывались, потому что это очень важно. Я помню, Надь, как мы с тобой мечтали, что у нас однажды будет такой день, и сегодня твоя мечта сбылась. Я желаю, чтобы у вас еще много-много в жизни было таких моментов. В общем, всего вам самого хорошего. Каждый человек имеет право на ошибку, но только мудрый может признать свою ошибку. Сильный человек может извиниться, и только любящее сердце может пойти на примирение. Вашей семье я пожелаю мудрости, силы и любви. Горько. Валера, поздравляю вас с этим днем. Желаю вам счастья, здоровья вашей семье. Детишек, чтобы ваш дом только детский смех слышал, чтобы он звучал там постоянно, вам побольше. Поздравляю. Это вот от нас, от всех друзей тебе. Вам. Дорогие мои, нам очень приятно, что вы нас пригласили. Вы знаете, ну, наверное, почти уже год назад, как мы были на вашем месте, и это просто замечательные сейчас эмоции, чувства у вас, принимать поздравления. Вот, поэтому мы вам желаем, вот сейчас у вас неделя, она такая волшебная. Вы когда домой приедете, не забудьте, пожалуйста, написать все ваши мечты, цели. И я вам обещаю, они обязательно сбудутся. Вот. Ну и муж хочет сказать. Горько. Вот с такими эмоциями, дружно, горько. Хочу, чтобы ваши все мечты сбывались.
А тебе, Валера, хочу пожелать, как говорится, не тот солдат, который... Не, сейчас, как там говорится? Сейчас. Плох тот рядовой, который не хочет стать генералом. Хочу тебе пожелать, чтобы ты добился всех успехов по своей работе. Никаких у тебя не было отклонений от нее, чтобы ты настроился конкретно на эту работу. Хочу чтобы пожелать, чтобы твоя любимая, возлюбленная ждала тебя с работы. Всегда встречала тебя со всеми объятиями, со своими спростертыми. Чтобы ты приходил и дома только отдыхал. И поэтому я очень вас люблю и хочу вам пожелать всего вам самого наилучшего. Горько! Вам спасибо огромное нашим сватам, сваточки, аплодисменты, они справились со своей должностью. А за окном нелетная погода, мы собрались, нам дождик нипочем. Нам хорошо в любое время года, туман лишь в голове, и мы поем. Мы счастливы, когда опять все вместе и говорим о разном, о своем. Рассказываем новости и вести, и водку иногда мы вместе пьем. За друзей поднимаю бокал. Эх, Олежек, налей. Эх, Андрей, подыграй. За друзей выпью горький настой. Эх, налей, Игорек, и за Полином свой. А дома все имеем мы проблемы, поделимся с друзьями за столом. А в Африке до сих пор горем, сегодня в ресторане в этом пьем. А в общем огорчаться мы не будем, побережем друзей от мелочей. Мы кое-кого еще разок осудим, наслушали застойных мы речей. За друзей поднимаю бокал. Эх, Олежек, налей. Эх, Андрей, подыграй. За друзей выпью горький настой. Эх, налей, Игорек, и за Полином спой. А завтра разнесут на самолете по разным странам, даже не в напряг. Кто рай увидит, ну а кто полеты, кто джин побьет, а кто и снэч вряд. Аплодисменты дружные, друзья. Итак, а ты готов ли со мной сыграть в игру «Кто хочет стать миллионером»? Да. Аплодисменты дружные, и мы начинаем игру «Кто хочет стать миллионером?» Громче аплодисменты! Итак, Валерий, скажите, пожалуйста, как вы относитесь к творчеству Бориса Моисеева? А. Люблю послушать. Б. Пусть поет, меня не трогает. В. Стыдно слушать. И Г. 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 И это правильный ответ, аплодисменты! Второй вопрос из категории «Все и ни о чем». Итак, внимание, вспомним песню Кати Лель. А. Попробуй АА, попробуй Джага-Джага. Б. Попробуй АА, кажется, я пересолила. В. Попробуй АА и сразу же по Джаги-Джаги. И Г. Попробуй, узнаешь. Вариант А. И это правильный ответ. Попробуй АА, попробуй Джага-Джага. Я думаю, что вы наверняка были фанатом Кати Лели, а мы переходим к следующему вопросу. Итак, внимание, вопрос из категории «Важные вопросы». Итак, внимание, кто для вас мама невесты? А. Теща. Б. Клевая теща. В. Супер теща. И Г. Самая офигенная теща. Вариант Г.
Привет, самая клевая теща! Итак, у нас практически подошла несгораемая сумма и вопрос из особо важных вопросов. Итак, дорогие друзья, все внимание на лицо нашей невесты. Итак, Валерий, всю зарплату вы будете приносить А. домой, Б. домой, В. домой и Г. конечно же, домой. Все варианты. И это правильный ответ, конечно же, домой и только домой. Итак, а мы подбираемся к несгораемой сумме и особо важный вопрос. Итак, Валерий, сегодня вы будете танцевать А. не буду, Б. со своей супругой, В. с теть Клавой соседнего зала и Г. может быть, подумаю, танцевать или не танцевать. Вариант Б. Со своей супругой. Это правильный ответ, друзья. И мы подошли к несгораемой сумме, а точнее к первому танцу в нашей молодой семье. Чаны стас мазами ладо курасо и не нан мазоно тенго соледа. Y si es ya no puedo verte, porque yo esfuerzo quererte para hacerme sufrir más. Prendaba el amor en la pasión. Громче, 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 аплодисменты! Es la historia del amor, como un va y otro igual, que me hizo comprender todo el viento del mar. Querido yo luz a mi vida, apagando la luz ves. Ay, que vida es tan oscura, siempre vi su la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos encontraba el calor que nos prendaba, el amor, la pasión. Еще громче аплодисменты, громче, поддержим нашу молодую семью. Es la historia de un amor, como un va y otro igual, que me hizo comprender todo el viento del mar, que le dio luz a mi vida, apagando la luz de luz. Ay, qué vida es tan oscura. Amor no viviré. Siempre quiso la razón de mi existir. Аплодисменты громче, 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 громче. Горько, дружно, горько.